Когда вышел обзор, как я установил планку вивера на Ишка, вот под такой вот коллиматорный прицел, ставил себе коллиматор, посыпались отзывы, комментарии о том, что зачем тебе это надо, это же классика, это же одностволка, нужно стрелять с открытого. Наши деды стреляли без всяких коллиматоров и так далее. Вот. Значит, после этого решил я, озадачился я проблемой такой, как стрельба на 50 и 100 метров. Ну, 50 и 100 метров, 150 еще ладно, а вот 100 метров вот с такого коллиматора, не имея никакой кратности, стрелять практически нереально, при том, что марка там очень маленькая. Марка перекрывает половину листа А4, а если даже не весь лист. Задумался я об установке нормальной планки вивера под оптику. Поставил я себе оптику, поехал, стрелял. Видео есть на канале, ссылочка будет сверху, ссылочка будет снизу. И когда люди увидели, что у меня стоит оптика, начали мне задавать вопросы. А как ее поставил? Покажи, расскажи. В этом видео я расскажу, как я поставил себе оптику на одноствольное гладкоствольное ружье Ишка. Всем привет, дорогие друзья, с вами Александр. Начнем обзор, посмотрим, как установил, из чего я делал и что мне для этого понадобилось. В принципе, все очень просто, ничего в этом сложного нету. То есть, вот само ружьишко, вот так вот оно выглядит. Вот так вот. Вот. Ну, если кто смотрел мои видео предыдущие, успели, может быть, заметить, то, что у меня приклад здесь был нарощенный. То есть, предыдущий хозяин его отпилил. Перед продажей он его обратно приклеил. И мне его опять пришлось отпилить. Почему? Потому что сама оптика, она короткая. То есть, смотря на другие образцы оптики, которые ставят на подобного типа ружья, вот рукоятка, конец рукоятки, оптика должна быть примерно вот так вот. Для хорошей фокусировки. То есть фокусировки между глазом, соответственно, и самим объективом должно быть определенное расстояние, чтобы был четкость наведения, был фокус. Вот, значит, я вышел из этого положения другим путем. То есть прицел у меня это Пилат 4х32, российский наш прицел. Вот, значит, не получалось у меня его сдвинуть еще дальше назад. То есть это максимально, что я смог сдвинуть его. Вот, и мне как раз не хватало вот здесь вот 3 сантиметра. И здесь у меня кусочек был нарощенный, как раз 3 сантиметра. Я, соответственно, эти 3 сантиметра обратно убрал. В принципе, навскидку оно, я не скажу, что стало неудобное, но фокусировка при этом осталась очень хорошая. Вот, то есть скидывается оно нормально. Ну, кто отпилит, отрежет, немножко повскидывает, привыкнет и будет хорошо. Потому что взял это ружье в руки мой друг и сказал, что очень неудобно вскидывать. Ну, конечно, неудобно вскидывать, если ты ходишь, у него, значит, ТОС-34 Magnum, да, то есть с длинным прикладом, то есть с обычным там, и как бы он скинул, он сказал, что неудобно. Нет, все дело в привычке на самом деле. Вот, поэтому давайте разберемся, как его можно поставить, как я его поставил. Явно с него уже стрелял, я его уже перевозил в машине. Ничего у меня никуда не отваливается, все держится на своих местах. Итак, друзья, сидя в интернете, ковыряясь, копаясь и думая о том, как бы мне поставить оптику на прицел, наткнулся я вот на такую интересную фотографию. Посмотрите, вот эта фотография была сделана, точнее не сама фотография, а именно это изделие было сделано токарем-фрезеровщиком. Вот. Но для того, чтобы обратиться в моем городе к токарю-фрезеровщику, нужно будет отдать немало денег. Поэтому решил я эту деталь сделать сам. Итак, дорогие друзья, давайте посмотрим поближе крепление моего прицела. Значит, ту часть, которую я говорил, что можно заказать у токаря-фрезеровщика, я ее сделал сам. Вот это вот кусок обычной трубы, подобранный внутренним диаметром под наружный диаметр казенника моего ствола. Отпиленный, разрезанный вот таким вот образом. Далее подогнанный над филями. Вот, то есть центра. Вот, а если взять спил, вот он спил. Видно, что он дальше центра, вот центр ствола, а здесь дальше. То есть она за нее как бы держится. Вот. Первые подгонки, когда я подгонял ее сюда, то есть когда я выпиливал, подгонял, я ее забивал туда киянкой. То есть действительно киянкой туда заколачивал, и сколачивать мне приходилось опять же киянкой, потому что она держалась за казенник вот этими своими
краями как бы за него цеплялась. Вот, значит, дальше посажена она, естественно, на эпоксидный клей. Перед тем, как посадить на эпоксидный клей, обязательно нужно снять все воронение, то есть хорошо зашкурить шкуркой, обезжирить. И проложил один слой бинта, марли, плотной марли, намазал плотно, значит, хорошо эпоксидной смолой, чтобы марля, для того, чтобы эпоксидка не вытекала и создавала какой-то определенный слой, чтобы ее не повыдавливало просто. Вот. И, значит, заколотил ее опять же туда киянкой. Но перед этим была сюда приварена еще, конечно, планка. Вот эта вот верхняя планочка вот идет. Получается у нас вот 8-миллиметровая она идет. Вот она, 8-миллиметровая планка сюда приварена. Ну, сварщик из меня, конечно, такой, ну, как сумел, так приварил, да. Вот, значит, в этой планочке, естественно, насверлено отверстие, нарезана резьба диаметром 6 мм. Вот 3 болта. В магазине куплена планочка Вивера, уже заводская, и прикручена на этих 3 болтах туда. Соответственно, к этой планочке уже идут кольца, и в эти кольца вставляем прицел. Вот, то есть видно, насколько он у меня назад сдвинут, то есть еще более назад я его двигать уже не могу, потому что у меня есть курок, чтобы взводить, то есть он мне планку уже будет мешать. Вот, поэтому, как я и говорил ранее, сам прицел нужно брать немножко длиннее, то есть чем вот этот вот. Ну, это нужно мерить, конечно, под определенную марку ружья. Все ружья разные, казённики разные, колодки разные. Поэтому вот так вот оно все держится. Ничего никуда не отваливается. С этого прицела я уже стрелял, мне понравилось. Он держится, в принципе, хорошо. Все. И остальные места, то есть посадил, эпоксидку приклеил, эпоксидка высохла. Господи, что у меня там такое бринчит, да? Ужас какой-то. Эпоксидка высохла. Здесь еще вот эти вот торцы. Вот эпоксидкой пролил, то есть здесь замазал торец клеем, значит, термоклей. С этой стороны термоклей. Пролил сюда эпоксидочку, подождал, пока высохнет. Все ровненько. Вот. Так вот это все выглядит. Ну, по крайней мере, у меня это никуда не отваливается. Если вы сделаете все точно так же, как я вам говорил, у вас тоже никуда ничего не отвалится. Вот. Главное, обязательно нужно хорошо зашкурить детали и хорошо их обезжирить. Эпоксидка, металл с металлом держит хорошо. Вот. Таким вот образом у меня установлен прицел. Да, кстати, в дополнение к видео хочу сказать, что когда я стал приваривать вот эту вот верхнюю планочку, я изначально натянул нитку по целику и мушке, поставил ее ровно, чтобы она стояла, сделал 4 прихватки и потом уже проварил ее окончательно. Все, теперь она стоит ровно. Можно, конечно, ее поставить, конечно, и криво, потому что регулировки прицела у нас все равно имеются. Ну, лучше сделать сразу хорошо, чем потом либо что-то переделывать. Вот, поэтому, ребят, вот такие вот дела. Если вам понравилось мое видео, если вам понравилось то, как я установил свой прицел, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем спасибо, всем хороших выстрелов, всем пока.